Здравствуйте! Сегодня речь идет о рестайлинговой версии Toyota Camry. Автомобиль является одним из самых популярных седанов бизнес-класса, обладающий превзойденным качеством и высокой степенью безопасности. В России он, безусловно, лидер в своем сегменте, а в США и вовсе самый продаваемый автомобиль. Camry просторная, комфортная, солидная и, кроме того, имеет устойчивую репутацию надежного автомобиля. Фары стали уже, решетка больше, бампер рельефнее с более выразительным лицом. Вам понравится новый трехспицевый руль с подогревом. На нем удобно расположены все кнопки, как и на самой панели. Мультимедийная система с сенсорным экраном дает возможность контролировать и управлять различными функциями автомобиля и уже привычными медиа – USB, Bluetooth, выводить навигационную карту на дисплей или припарковаться при помощи камеры заднего вида. Салон машины не перестает удивлять. Солидные кожаные сиденья на электроприводе запоминают форму водителей. Новая умная коробка передач переключает плавно и без рывков. Можно пить горячий кофе по бездорожью, он останется в стакане, а не на вашей рубашке. В этом автомобиле все продумано до мелочей. Обогрев зеркал, руля, передних и задних сидений, современный трехзонный климат-контроль, удобный обзор боковых зеркал и заднего вида. Что интересно, дисплей с адаптивной подсветкой не будет отвлекать от дороги. Система контроля мертвых зон при обгонах и датчики о приближении авто находятся спереди и сзади, а значит обезопасят вас и ваших пассажиров. В США Toyota Camry признана одной из самых безопасных машин в 2016 году. На краш-тестах она получила 5 баллов, и это большая редкость. Мало того, современные режимы с легкостью переключаются с эконом на спорт и обратно. И уже вам решать, экономить бензин или ощутить всю мощь этого автомобиля. Camry удобно с самого старта, ведь заводится она по нажатию одной кнопки. Хотелось бы заметить, что салон и багажник невероятно просторны. В Toyota Camry вам не составит труда разместить пассажиров и их вещи, будь это поездка на работу или далекое путешествие. Взять авто на прокат, оценить, а главное ощутить все преимущества Toyota Camry стало возможным благодаря компании My Car Rental, которая заслужила доверие клиентов и продолжает занимать лидирующие позиции на рынке автопроката в России. Аренда авто My Car Rental – это высокое качество сервиса, комфорт и безопасность. Ссылку на бронирование Toyota Camry вы можете найти в описании.